Я тут недавно себе купила книжку, обучающую рисовать. Я думала, она позволит мне меньше нервничать, больше расслабляться. Там есть пошаговая инструкция, как нарисовать лошадь. Значит, на первой картинке одна линия, ты проводишь линию, думаешь, все, я художник вообще. На второй картинке еще одна линия, и на третьей картинке вся остальная лошадь. Что это за дикий способ самоутвердиться? Типа, смотри, как у тебя никогда в жизни не получится.